Добрый день, друзья! Сегодня мы находимся на объекте, где установлена печка Nordpeace Salzburg, моделька L, высокая, в Basic основании. Сейчас мы будем ее растапливать и смотреть, сколько же нужно по расходу дров и времени на ее теплонакопление. Посмотрим, как работают ходы и как работает жиглерная система в самом приборе. При этом приток воздуха извне, в данном случае с улицы, открыт. Задвижка дымохода, которая прикрывает все каналы, также открыта полностью. Подача воздуха на классниковую решетку в положении плюс. То есть полностью открыта. Приступаем к растопке. Так, сейчас 10:46. Мы начали топить. Температура стен на старте 10 градусов, корпус печи также 10 градусов, центральная часть печи 11, дымоход на старте работы, сейчас показывает 12 градусов. Прошел ровно 1 час после того, как мы затопили печь. Это у нас надтопкая температура. Потихонечку поднимаемся вверх. Мы сейчас используем именно режим растопки печи. Температура дымохода магма. Давайте посмотрим, что на корпусе с левой стороны температура осталась прежней. Здесь как раз проходят каналы, по которым пламя должно нагревать и эту сторону печи, и с другой стороны. Температура не поднялась, осталась такой, какой была. Сейчас мы будем переводить печь в режим прогрева дымооборотных газов. Эта задвижка отвечает за дымообороты. В данном положении у нас идет прямое пламя, которое идет на дымоход. Ставя задвижку в среднее положение, мы пускаем само пламя вокруг печи, тем самым нагревая весь корпус. Прошло уже 2 часа после того, как мы растопили печь, и 1 час после того, как мы перевели печь в режим нагрева каналов. Тем самым начал прогревать наружный корпус печи для теплоотдачи. Можно посмотреть температуру, которая сейчас образовалась спустя час. И потихонечку смотрим, что у нас внизу. Таким образом у нас опускается пламя и разогретый дым вниз по корпусу. Проходит он в нижней части под зольным ящиком и поднимается наверх. Непосредственно уходит на лицевую часть и на дымоход. На второй час работы ручка из алюминия остается холодной. Использовать перчатку можно только для того, чтобы подкладывать в саму топку. Сейчас мы подложим топливные брикеты березовые. Ими тоже можно протапливать саму печь. Прошло 3 часа после того, как мы затопили первую топку, 2 часа после того, как мы перевели печь в режим работы по каналам, чтобы прогреть ее полностью. Давайте посмотрим, что у нас на корпусе печи в данный момент. Наружная часть самая термонагруженная. Температура на дымоходе через 3 часа. Давайте посмотрим, что на боковых стенках. Это первый оборот. Выпускаются дымовые газы плюс прогрев от топки. Дальше уходим вниз. Идет здесь. И пошел дым уже наверх. И на дымоход. Считаю, что результат у нас получился отличный спустя всего 3 часа времени. Но мы еще потопим печку, посмотрим, что будет еще через час. И уже завтра посмотрим, какая будет температура на наружной кожике печи. Сегодня мы постарались развеять миф о современных печах, про которые думают, что печка быстро нагрелась и быстро остыла. На примере печи Nordpeace Salzburg L мы вам показали, сколько сожжено дров. В данном случае мы сожгли
1,5 упаковки 40-литровых. Прошло 4 часа, печь полностью прогрелась, печь с дымооборотами, температура на наружном кожухе не превышает 75 градусов, с ней комфортно, об нее вы не обожжетесь, или кто-нибудь из вас, ваших родственников. Котейки очень полюбят это место, возле него очень тепло и очень уютно. 885 килограмм камня Power Stone будут аккумулировать и отдавать тепло в это помещение. По информации и расчетам, которые мы производили, остывание печи будет продолжаться в течение до 24 часов. Завтра мы узнаем, так ли это или нет. Сегодня от нашего заказчика мы получили смс с информацией о времени остывания печи Nordpist Salzburg-Elf, которую вчера мы неинтенсивно протапливали, чтобы посмотреть, сколько же тепла она будет отдавать. Исходя из той информации, которую предоставил нам заказчик, мы получаем следующие значения. Корпус печи оставался теплым спустя 18 часов после завершения самой протопки. Температура помещения в вечернее время на 22 часа была 23 градуса и опустилась на 10 градусов спустя 12 часов. Учитывая, что утром было минус 4 градуса на улице, это в 10 часов утра, а ночью температура была минус 8, минус 9 градусов. Если бы в печь мы сделали последнюю закладку дров в районе 10 часов вечера, то к 10 утра температура в помещении была бы в районе 18 градусов. Согласитесь, это вообще отличный результат. На этом обзор печи Nordpist Salzburg-Elf мы заканчиваем. Следите за нашими обновлениями, обращайтесь к нам, мы вам все подскажем, расскажем. Рассчитаем проект, если потребуется, установим. До новых встреч!